Вот он. Поехали дальше. Хрен с ним, козлом. Нехрен так мчаться, вот я не знаю, куда он мчался, блин. Ух, она не сыкем, ёб твою мать. Stój Tomaszowiak, bo żeś mi zajebał Słomkowy, stój kurwa no! Бля, ебанутое чмо, сука. Ой, мамочка, это что было? 올해 중간으로 시위를 하고 제 가동을 위한 풍경 조차에 들어갔지만 근데 그냥 풍경 간만에 What the fuck?表现了翻路，绝对翻就是我就晓得这种一人慢点。Ой. Заснул. Ага. Что? Миша, авария идем. Вот мудак, блядь. Вот, Они уже потом по халяву начинают требовать. Да, требования и оскорбляться еще, да. Это вот так не надо. Слушай, тут нам Александр Евгений Кузнецов говорит: здравствуйте, мне сегодня 40, слушаю вас с момента появления Comedy Radio. А что такое-то случилось? Авария. Эти, об это. Эти вот. Нихуя себе! Пизда. Все. Пиздец. This little boy's a rascal.
Oh my god. Вот черт! Что такое? Что? Видала? Макс! Выходи. Может, там кто-то сейчас умрет, Макс. От любой станции там уже еще доехать. Блять. Вот и все. Блять, черт, сука. Ебанутый, блядь. Что делаешь, придурок? Ебать. Блядь, пиздец. Ой, блядь. Пару ударов, вот сзади КамАЗ. That my wife looked at me with an expression of wonder. Not anger or exasperation, but just simple wonder, and said, "I can't believe you do this for a living. But I'm afraid it's so. I always have catastrophes when I travel." Пересказывая легенды, как старшие, отработав тему, срубили денег, взлетели резко, пересели на Мерсы и Бэхи. Одни дни напролет бьются за звезду на погоны, а другие вокруг законы.